Всем привет! Сегодня мы проведем эксперимент. Мы услышим звук от пули, который пролетает буквально над головой. Пуля, выпущенная из ствола, движется со скоростью, превышая скорость звука в воздухе. Вследствие этого образуется ударная волна, создающая звук высокого тона. В среднем днем, летом выстрел слышен на расстоянии до 3 километров, а орудийный выстрел до 5 километров. Сейчас наглядным примером произведу 4 выстрела из автомата Калашникова К-74М. Пуля прошла 10 сантиметров от микрофона. И сейчас пуля прошла буквально над микрофоном или над головой. А здесь пуля примерно прошла в сторону 1,5 метра. А это звук рикошета пули от земли. Всем спасибо, до встречи.